Немов снігова прохолода в день жним, посол вірний для тих, хто його посилає, і він душу пана свого оживляє. Немов снігова прохолода в день жнив. А вас тут у Франції, то напевно, в серпні, як в серпні у вас спека, спекотна спека, снігова прохолода. Правда, файно? Ось, Вірний посол таку приносить радість своєму панові. Так панові приємно, коли посол вірний. Коли його співпрацівник вірний, пан кудись його направляє, і в нього є така риса. Риса це один із плодів духа, вірність, то панові ось так приємно. І притчі 10.26. Притчі 10.26. Як оцет зубам, і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає. Що уксус для зубов і дим для глаз то лінівий для посилаючих його. І ось ми бачимо інший вплив на. Якогось пана, коли людина лінива, і пан їй щось доручає або щось просить зробити, то від поведінки тої людини це як дим в очі. Дим ріже в очі, як попадає дим в очі, ріже і уксус на зуби, оцет на зуби, такий оскому викликає. Тобто є людина, з якою, коли працює, хтось старший. Це сніхова прохолода в день жнив. А є людина або образ життя людини такий, що той, хто з нею працює, то що дим в очі і уксус на зуби, так в кавичках йому солодко. І, дорога церква, я на фоні цих двох віршів бажаю вам, друзі, бажаю вам, щоб у вас був 25-й розділ, 13 текст, щоб це. Це ви такі були для Святого Духа, щоб Духу Святому було з вами дуже приємно. Дуже йому було легко з вами працювати. Дуже. Щоб насолода йому була, коли він споглядає на церкву в місті Бордо, і коли він якісь дає доручення, от співпрацю має, спільність має, то йому що було так приємно. Бо ми знаємо, що. Людина віруюча, яка хрещена Святим Духом, вона може Духа Святого угашати. Вона може Духа Святого оскорбляти. Ефесянам 4. Вона може Духа Святого обманювати. Дії 5. Навіть огорчати може. І саме останній гріх це холана Духа Святого. Тобто, таке негативне ставлення може бути. І, навпаки, може бути позитивне, коли Духу Святому досить приємно працювати з людьми, які вірні, де Дух Святий дає якесь прохання чи якесь слово. І, і коли вірне виконання, вірне в біблійному розумінні, це максимум якісно, як можеш, і друге з любов'ю. Максимум якісно, як ти можеш. І з любов'ю. Бо можна вимагати якості рівня, да, високого рівня якоїсь справи виконання, а можна вимагати без любові. І, і це служіння буде в тягость. І і це служення буде в тягусть, коли без любви. І я желаю, щоб Духу Святому була в вашій церкві повна свобода. полная свобода, чтобы не был угашен Дух Святой, не был оскорблен, чтобы каждый человек, который приходит к вам на богослужение, он как бы входил в присутствие Духа Святого, он встречался с Богом, он чувствовал влияние Бога на себя, на свое сердце, чтобы он, выходя с этого места, он сам себе понимал и говорил, я, наверное, не с людьми был этих два часа, я с Богом был этих два часа, я с ним общался чтобы Господь говорил и через пение, и через проповедников, чтобы этот ветер Духа Святого, ветер Пятидесятницы, он повеял на сад Божий, и этот сад Божий ощущал эти ароматы неба, эту Божью славу, и, конечно, от этого оживал, оживал, обновлял силу, обновлял веру, обновлял любовь, обновлял помазание, обновлял ревность, обновлял верность это очень важно когда с духом святым полная гармония нет конфликта когда христиане наполняются духом святым в великой мере вот я так скажу есть три присутствия Господа это бог все э, вездесущий второе когда Бог поселяется в сердце человека и третье когда крещенный духом святым, наполняется Духом Святым. Потому что может быть такое, что крещенный Духом Святым может не наполняться Духом Святым. Даже на служении, не говоря о том, что где-то в дороге или на работе или дома. Может быть такое, что угашен Дух Святой. Вот. Поэтому очень важно и в своем сердце, и глобально всей Церкви, чтобы Духу Святого была полная свобода, и когда ему будет свобода Духу Святому, он будет и дары свои раздавать. Он будет дальше вести на свои высоты. Он дальше будет изливать благодать. Он и дальше будет благословлять. А каждый дар Духа Святого – это источник Божьей благодати в нашу жизнь, Божьего благословения в нашу жизнь. Вот. Мы видим, что после вознесения Иисуса, через 10 дней была Пятидесятница, и уже акцент был главный сделан на действие Духа Святого, на водительство Духа Святого, на исполнение Духом Святым, на действие даров Духа Святого. Мы читаем от Первоапостольской Церкви, в книге Деяний святых апостолов» описывается крещение Духом Святым в Иерусалиме, в Самарии, в доме Корнилия, в Ефесе. Люди говорят на иных языках. Когда проявляются дары духа святого, мы читаем, что руками апостолов делались так много чудес, что даже на больных людей возлагали руки, они исцелялись, и хотя бы тень Петра падала на больных, так действовал Дух Святой, церковь созидалась, люди неверующие начинали верить Богу, уверовали и три тысячи, потом пять тысяч присоединилось. И так Слово Божье расширялось. Благодаря чему? Свобода Духа Святого. Благодаря чему? Действие Духа Святого. Благодаря чему? Горит огонь Духа Святого. Огонь Духа Святого. И, дорогие друзья, э, э, именно на богослужении, именно в церкви, э, время, знаете, себя анализировать, себя проверять, во свете Божьем себя видеть, смотреть в зеркало Господне, проверять. Если нет, свободы, если нет покоя, если нет э, полета такого, радости большой, значит, может, Дух Святой где-то угошен. Угошается Дух Святой, когда Он дает какое-то побуждение, дает влечение, дает мысль что-то делать, или читать Писание, или молиться, или трудиться. И христианин, он отказывается это делать, это он угошает Дух Святой. Оскорбляется Дух Святой – это когда нехристианский характер. Мы читаем крик, гнев, злоречие – да будут удалены от вас. Не оскорбляйте Духа Святого. Это характер, плотской характер. Тогда Дух Святой оскорбляется. Обманывается Дух Святой, согласно Деянии 5. Это пообещал Богу там, например, что э, ну, буду давать там десятую часть или две, ча две десятых, и не даешь. Пообещал Богу, буду тебе служить верой и правдой, не служишь. Пообещал Богу, буду всегда труд какой-то возьму и буду трудиться. Когда не трудишься, обманул, обманул, обманул. И мы знаем, что было тому, кто обманывал Духа Святого. Вот, Анания Сафира, мы знаем этот момент. Поэтому, дорогие братья и сестры, я призываю в этой своей первой проповеди, сегодня у меня две проповеди, в этой первой проповеди, чтобы, радуясь на этом служении, этому дню рождения церкви, прекрасной программе, прекрасным гостям, наше главное внимание было на Духа Святого, на того Елиазара, который ведет Ревеку к Исааку. Знаете, есть такая аналогия. Авраам про образ Бога Отца, Исаак про образ Иисуса, Елиазар про образ Духа Святого, Ревека про образ невесты. И вот как Елиазар вел, так сегодня Дух Святой ведет. Он вместо Иисуса пришел, сказал, пошлю другого утешителя, и сейчас он управляющий церковью до второго пришествия Иисуса. Он ведет церковь. И вот с ним отношения, главное, с ним отношения всегда, чтобы были прекрасные, чтобы взаимность была, чтобы сотрудничество было, понимание было, чтобы Духу Святому было очень легко, очень легко. Разбудил ночью, и нам что-то шепнул, сказал: там встань, помолись. Мы раз и встали. И еще какое-то дал указание. Мы легкие были на подъем. Мы сразу делали то, что нам говорит. И даже когда, даже тогда, когда не хочется, даже когда не хочется, ну очень не хочется, заставить себя это сделать. Это будет мудро, мудро. Помните, когда Бог сказал Ионе: Ионе, иди в Ниневию. И возмутилась его душа против воли Господа, против повеления Господа. Нет, ни в какую. И в Испанию захотел плыть. Но Божья любовь не была отнята от него, и Бог работал с ним. Видите, как может быть, что, знаете, душа наша как-то, повеление Духа Святого как-то, ну не хочет исполнять. Вот. Или страшно. Бывает такое, что Господь дает повеление, а очень страшно. Очень страшно. Больно и страшно. Вот написано, Евреям 9,14, «Духом Святым принес себя в жертву». В жертву. И мы знаем, как ему было больно, страшно, что когда он молился в Симанском саду, пот его был, как капли крови, но он делал то, как вел его Святой Дух. Он делал то, сеялся слезами. И пожал с радостью. Сегодня миллионы людей из широкой дороги переходят на узкую дорогу, которая ведет к небеса. Слава Богу Святому! Бог благ к нам! Поэтому я призываю пересмотреть свои отношения и максимально дать свободу Духу Святому. Я в своей жизни маленький пример приведу, как началась война 22 февраля. И, и мы спрашиваем Господа своей молодой церкви. У нас церковь открылась год до войны убегать с Киева или нет. Бог говорит, оставаться на месте. Русские самолеты летают, бомбежка идет по Киеву. Через два дня вопрошаю Господа снова, Бог говорит, на месте. Через два дня опять вопрошаю Господа, а Бог говорит, сидеть на месте. Вы знаете, как страшно? Два миллиона людей с Киева уже убежало. Улица, где я живу, пустая. Дом, в котором я живу, все жители из дома убежали. А Бог говорит оставаться на месте. А команда говорит моя, и мы остаемся тогда, Бог сохранит тебя, то и нас сохранит. А у них дети маленькие тоже. И мы остались. А уже кадыровцы в Ирпене, это 5 километров от нас, Буча, Ирпень. Очень страшно было, очень. Мы не то, что плакали, мы рыдали. Но мы со всех сил старались быть послушными Духу Святому, остаться. Бог сказал, вы возьмете посох и будете служить. А война только ход набирает. Вот. И мы благодарны Господу, чтобы Господь дал силы, храбрости остаться. Потому что обстоятельства все как бы пророчествовали и говорили нам, бегите, праведник видит беду и убегает. Оно-то так, но когда Господь имеет специальную волю для тебя, а ты не убегай. А ты не убегай, оставайся на месте. Помните, как к Еремии пришли? Говорит Еремия, помолись, потому что... Ставленника на выходу Носора убили в Иерусалиме. Помолись, придет Вавилонский царь, уничтожит всех нас. Может, в Египет давай бежать. Иеремия 10 дней молился, приходит, приносит им откровение. Бог говорит, оставайтесь, я расположу сердце царя Вавилонского, и вам зла вам не сделает. Оставайтесь, я сожалею о бедствии Иерусалима, я благословлю вас. И под давлением страха, они не приняли это откровение во внимание, побежали в Египет и были жестко прокляты и больше оттуда не вернулись. Они имели слово от Господа и как Иона, нет, мы не сделаем так. И пошли в другую сторону. Дорогие друзья, это очень важно иметь с Духом Святым прекрасные отношения, взаимопонимание, чтобы действительно быть водимым Духом Святым. А второе, всегда быть послушным Его Слову. Его откровению. Как Он повелел, так и сделай. И даже если сеешь со слезами, как Иисус, будешь пожинать с радостью в своей личной жизни и глобально во всей, во всей церкви будет, будет, будет жатва с радостью. И я призываю в этой молитве, что мы прославили Господа за Его благодать, что была Голгофа и была Пятидесятница, и мы сегодня счастливы. И что шесть лет тому назад Господь принял решение, чтобы здесь создать церковь свою, сегодня здесь есть его Церковь, столб и утверждения истины чтобы прославить господа и также если есть какие-то недоразумения с духом святым какой-то конфликт с духом святым искренне покаяться пред богом чтобы пришла свобода чтобы пришла полнота радости пред лицом его станем для молитвы аминь